В двух селах Бийского района, Верх-Киндерла и Усть-Киндерла, совершенно парадоксальная ситуация с ремонтом аварийных школ. В первом случае работы рискуют остановиться из-за отсутствия средств, во втором ремонт идет полным ходом. И уже 1 сентября школа встретит ребятишек совершенно обновленной. По мнению депутата Госдумы Сергея Сокола, решать проблему нужно уже сейчас, и непонятно, почему отмалчиваются в правительстве республики. Подробности далее. Трудно поверить, что это едва живое здание, больше напоминающее старый барак, обычная сельская школа. Верх-Киндерла, Бийский район. Местные власти решились на капитальный ремонт в этом году. Работы начались, но тут же кончились деньги. Дело в том, что финансирование предусмотрено только на уровне района. При этом республиканские власти лишь наблюдают со стороны. Риск, что здание так и не отремонтируют к учебному году, все очевиднее. Теперь же о проблемах в маленьком селе Хакасия узнают на федеральном уровне. Не дождавшись законного аванса, строители свернули инструмент. Их пугает наша неоплата. Мы очень надеемся, Сергей Михайлович, на помощь, содействие. Ну, во-первых, надо с ними поговорить, если надо. Давайте я поговорю, скажу, что оплата точно будет, пусть работает. Потому что они, говорят, закупили материалы, а все нужно выкупать. Ну, раз закупили, тем более, пусть уже привозят. Да. Хорошо, поговорим. А правительство не обещает денег, да? Нет, правительство не обещает. Как тут работа идет? Работа идет, слава богу, потихоньку все. Противоположная картина в соседней Усть-Киндерле. Вокруг такого же старого здания кипит работа. Еще в 17-м здание было признано аварийным. Приступить к ремонту смогли только после вмешательства Сергея Сокола. Выделено 75 миллионов рублей. Очевидно, новый учебный год местные школьники встретят в родных, но обновленных стенах. О проблемах в экономике депутат Госдумы поговорил с сельчанами. Людей в первую очередь интересуют зарплаты и дефицит кадров. Те же врачи и учителя спешат перебраться в другие регионы. Решение оказалось столь же сложным, как и простым. Комплексная работа с предприятиями, с федеральным центром по выделению денег республики не просто на то, чтобы нам дали деньги, мы их проели, а на то, чтобы их вложить в инфраструктуру, чтобы пришел частный бизнес и начал на базе этой инфраструктуры работать, развивать. Для Хакасии аварийные школы – явление сегодня вполне житейское. По мнению Сергея Сокола, пора прекращать мириться с тем, что учебные заведения остаются в плачевном состоянии. Нужно уже сейчас наводить порядок в этом вопросе и менять ситуацию в корне. Александр Дьяконов, Вести, Хакасия.